Всем большой привет! Я очень рада вас приветствовать на моем канале. Большое спасибо, что зашли ко мне в гости и смотрите это видео. И начать я хочу с сайта Рандеву. С этим сайтом я знакома уже, можно сказать, достаточно давно, так что это 100% проверенный сайт, на котором продается только оригинальная продукция. На этом сайте очень много как уходовой, так и декоративной косметики различных брендов. И несмотря даже на политическую ситуацию, сайт работает в прежнем режиме и осуществляет быструю доставку. Сам сайт достаточно удобный. Там удобное меню поиска и также удобные разделы, например, по категориям, допустим, парфюмы до 3000 рублей, или же все товары, на которые сейчас действует скидка. Это значительно облегчает поиск. Также на сайте достаточно часто проходят различные акции и распродажи, например, сейчас там идет большая летняя распродажа, скидки на косметику и парфюмерию достигают до 50%. И также у меня еще есть дополнительная скидка на 10% по моему промокоду. Вот он здесь. Вы его просто вводите, и ваша скидка 10% суммируется с остальными акциями и скидками на сайте. Промокод действует на заказы от 2500 рублей. Доставка с этого сайта быстрая и удобная. Я выбираю доставку через компанию СДЭК. И еще очень приятно, что Рандеву всегда кладут в ваш заказ какие-то маленькие приятности, маленькие подарочки, пробники. В этот раз мне, например, положили 2 пробника разных сывороток, одна антивозрастная и другая с пептидами. Это очень здорово, во-первых, приятно, во-вторых, это всегда лишний повод попробовать какие-то новые продукты, не покупая их. Но одна из самых главных фишек и особенностей сайта Рандеву — это их аромабоксы. Что такое аромабокс? Аромабокс — это маленькая симпатичная коробочка, очень приятная на ощупь, которая красиво также выглядит и включает в себя 8 миниатюр различных ароматов. Это на самом деле очень удобно, классно, во-первых, на подарок. Также здорово, если вы хотите попробовать разные ароматы, но, допустим, не хотите их покупать, или же у вас нет возможности купить один полноразмерный аромат, вы можете приобрести вот такой аромабокс, и у вас будет 8 миниатюр разных ароматов. Каждый аромат, он идет в маленьком флакончике и хватает примерно на 35 распылений. Этого достаточно, чтобы понять, аромат нравится он вам или нет, и какое-то количество времени им пользоваться. Также это удобный формат для сумочки. Аромат очень маленький и легко поместится абсолютно в самую даже маленькую сумку. Но мне лично именно нравится вот эта фишка, то, что можно попробовать много разных ароматов и действительно выбрать то, что вам больше всего подходит. Я в этот раз взяла такой набор летних ароматов. Здесь собраны различные ароматы, которые идеально подходят на лето. Вот такая симпатичная коробка. Она сделана из плотного картона и на магните. Вот такой аромабокс — это действительно классная возможность приобрести ароматы и попробовать их, не покупая полную версию за высокую стоимость. И также это будет классный подарок, потому что с парфюмом, в принципе, достаточно сложно всегда угодить, потому что у всех вкусы разные. А если вы подарите вот такой аромабокс, это всегда будет актуально. Обязательно человек найдет тот аромат, который ему больше по душе, вот, ну а остальным всегда можно найти применение. В общем, я вам очень советую сайт Рандеву и аромабоксы в том числе. Я очень довольна, это уже не первый мой аромабокс. К сожалению, описывать ароматы я не очень умею, и, честно говоря, я не особо прям придирчивая к ароматам в том плане, что, по сути, могу пользоваться разными, главное, чтобы этот аромат был приятен для меня. И, честно говоря, все вот эти ароматы из летнего аромабокса мне понравились, и я с большим удовольствием буду ими пользоваться. Поэтому заходите на сайт, ссылочка внизу под этим видео, пользуйтесь моим промокодом и заказывайте что-нибудь для себя, порадуйте себя или же ваших близких. Сегодня достаточно жаркая погода, где-то 28 градусов, и на такую погоду моя футболка от Glory Jeans, вот эта с завязками, это просто идеальный вариант. Я очень люблю носить ее именно в жару, она из такой приятной ткани, сделана очень легкой и в ней не жарко. И также я еще надела вот такую юбку, плессированную, красивого нежного розового цвета. Я вам уже рассказывала про эти юбки, у меня их 2 штуки, одна черная, другая вот эта розовая, они от H&M. Очень классные, в размере S они у меня. H&M, к сожалению, сейчас не работает в России, хотя я его очень любила, уже 100 раз об этом говорю. Нравился мне этот магазин, много у меня одежды было оттуда. Зашли сейчас в Магнит Косметик, и
Очень мне нравится фирма Stellary из бюджетных. Она реально классная. Много здесь у них интересных продуктов. Мое внимание привлекли вот эти помады-бальзамы. Они, в принципе, давно вышли, но как-то я раньше не думала об их покупке, а вот сейчас хочу купить. Наверное, 0,3 оттенок. Вообще у фирмы Stellary очень классные оттенки помад. Обратите внимание, действительно много разных. Также блески, но блески я не очень люблю. И мне нравятся еще у них карандаши. У меня есть несколько карандашей от этой фирмы, и я всеми довольна. Также еще у них хорошие румяна. Я пользовалась, действительно классные, красивые оттенки. И очень хороший скульптор был у них. Сейчас я что-то его не вижу. Также, в принципе, многие хвалят их тональные крема, но я не пользовалась, не могу ничего сказать. Я все-таки купила вот эту бальзам-помаду от Stellary. Я взяла в оттенке 03 Lily Pop, конфета, по-моему, так. Очень красивая упаковка, во-первых. Смотрите, она как будто бы такая, как жемчужинка, перламутровая. Красиво смотрится и при этом лаконично. Стики данная помада выглядит достаточно плотно. На губах, конечно же, она совершенно не такая. На губах она полупрозрачная, выглядит как бальзам с таким легким цветом. В линейке там 6 оттенков, мне приглянулся именно этот, но все остальные оттенки тоже неплохие. Вот такой полупрозрачный оттенок. Это отличный вариант для тех, кто хочет иметь блеск на губах, но не любит использовать блески, потому что они часто бывают липкие и неприятные на губах. Именно поэтому я блески не люблю. Но иногда мне все-таки хочется вот такого блестящего увлажненного эффекта на своих губах. И данная помада-бальзам для этих целей просто супер. Помада имеет приятный, легкий, немножко виноградный аромат. И на губах ощущается очень классно. Вообще написано на упаковке было, что, оказывается, этот бальзам еще и увеличивает губы. Но, конечно же, этого я не заметила. Но, возможно, за счет какого-то блеска, который здесь присутствует, немножко визуально выглядят губы более пухлее. Но так, в принципе, практически всегда происходит с разными блестящими помадами. Физически, конечно же, он ничего не увеличивает. Единственное, что он реально создает такой ментоловый, немножечко покалывающий эффект на губах. И это очень классно, особенно в жаркую летнюю погоду. В общем, это средство классная, мне понравилось и круто подходит на лето. Еще хотела бы отметить, что так как это все-таки помада-бальзам, конечно же, она не супер стойкая. Например, перекус, в принципе, она не выдержит. Вот, возможно, какие-то остатки останутся на губах, но она при этом очень так деликатно сходит, то есть нет каких-то там жутких проплешин и так далее. Очень натурально, красиво выглядит, поэтому, в принципе, можно за это не беспокоиться. И ее можно прям вот использовать реально как бальзам, то есть просто даже без зеркала можно нанести на свои губы, вот, и все будет как бы хорошо выглядеть. Вот, по поводу ухаживающих каких-то свойств я не могу сказать, в принципе, я особо их не заметила, то есть, например, если у вас есть какие-то шелушения на губах и так далее, то есть не нужно воспринимать эту помаду, даже если там есть приставка бальзам, как какое-то лечебное средство. Нет, это не так, просто это, я бы назвала это блеск в виде помады, вот действительно это так, вот, никакого ощущения липкости и каких-то таких неприятных ощущений, как после блеска, в этой помаде нет. Наоборот, очень такой приятный охлаждающий эффект в жару, самое то. Я сейчас собираюсь на процедуру ламинирования ресниц, периодически ее делаю, особенно летом просто обожаю. Вот, также я еще делала ламинирование бровей, но ламинирование бровей мне абсолютно не подошло. Мне кажется, это более подходящая процедура для тех девушек, у которых брови густые от природы. У меня, к сожалению, брови не сильно густые от природы. Вот, но ламинирование ресниц мне очень нравится. Я уже на самом деле опаздываю, уже вызвала такси, сейчас уже нужно выбегать. Я все время опаздываю, меня это очень беспокоит. Я ничего не могу почему-то с этим сделать. Не знаю, может быть, я не умею распределять время или что. У меня даже во времена учебы такое было, то что я всегда все оставляла на последний момент, никогда ничего не успевала, делала задания всегда в ППХ. Вот, в общем, да, это ужасно на самом деле. У кого также ставьте лайк, хотя, конечно же, это не good. После процедуры я расскажу вам более подробно, чем же мне нравится данная процедура и свои ощущения.
Сегодня уже второй день, как я после процедуры ламинирования ресниц, и хочу вам рассказать мои впечатления и чем же именно мне нравится эта процедура. Я ее делаю периодически, в основном я делаю ее в теплое время года, это весной и летом, но также могу в принципе и зимой делать, если мне захочется. Вот. У меня нет какого-то определенного графика, как я делаю, когда захотелось, тогда сделала. Мне эта процедура нравится тем, что для меня она идеально подходит. У меня от природы, в принципе, я могу сказать, что хорошие ресницы, они, в принципе, достаточно длинные, они у меня сами изогнутые, как бы имеют изгиб. Единственный недостаток моих ресниц то, что они достаточно светлые. Они у меня светлые, такие же, как и волосы. Даже еще, возможно, светлее, чем волосы. И, конечно же, когда они не накрашены, такое ощущение, что как будто бы у меня нет ресниц, несмотря на то, что они реально у меня длинные и изогнутые. Из-за того, что они светлые, они как бы теряются на лице, поэтому я периодически их крашу тоже в салоне краской, но все-таки ламинирование мне нравится больше. Потому что именно на моих ресницах оно дает такой эффект, как будто бы я прокрасила ресницы один раз тушью. Мне очень нравится этот эффект слегка накрашенных ресниц. Именно такой у меня эффект от ламинирования. Одна моя знакомая, по моему совету, тоже сделала ламинирование ресниц, и ей абсолютно не понравился эффект. Когда я спросила, почему, она сказала, что она ожидала, что у нее будут ресницы как нарощенные. Свои ресницы у нее от природы, скажем так, не такие длинные, и они у нее прямые. Ей почему-то не понравилась эта процедура, вот, не знаю почему, но здесь, наверное, уже смотря от того, что вы ожидаете. Если вы реально ожидаете от ламинирования ресниц эффект накладных ресниц, что ваши ресницы будут выглядеть как накладные или нарощенные, то этого не будет, потому что ламинирование это не наращивание, то есть ламинирование это по сути ваши ресницы, оно никак не меняет ваши ресницы, оно лишь слегка их утолщает, делает их изогнутыми, если у вас нет изгиба. И, конечно же, происходит окрашивание ресниц во время ламинирования. То есть это ваши ресницы, только чуть лучше. Они становятся более выразительные. Вот, если вам такой эффект подходит, то ламинирование это то, что вам надо. Наращивать ресницы я не хочу, хотя мне очень нравится, как выглядят нарощенные ресницы, особенно если это хорошо сделанная работа. Вот, мне просто жалко свои ресницы, тем более, что они у меня хорошие. Единственное, что вот, да, светлые, конечно, это минус, но сама текстура ресниц и сами ресницы в хорошем состоянии, поэтому не хочется портить их наращиванием. Делаю я ламинирование ресниц у своего мастера, к которому я постоянно хожу на брови. Я не меняю мастера уже несколько лет, вот в плане ресниц и бровей. Она мне делает ламинирование на русских материалах, то есть русского производства. Также еще есть у нее итальянского производства, но стоит чуть дороже. Но вот я как-то первый раз попробовала именно на русском производстве материала, и меня устроил результат, мне все нравится, поэтому я не вижу смысла платить дороже, если меня и так все устраивает. Больше даже я не знаю, что я еще могу сказать по поводу ламинирования ресниц. Когда я их делаю, то в это время, пока эффект держится, я свои ресницы даже не крашу тушью, я хожу так, летом это очень классно. Вот, если у вас остались какие-то вопросы, пишите в комментариях, я отвечу. Сегодня на прогулку я решила надеть джинсовую юбку, которую тоже заказывала на ВБ, она такая достаточно длинная, но здесь такие пуговицы, можно расстегнуть одну пуговицу, вот, и футболочка, которая меня спасает в жару, про которую я вам уже рассказывала, от Glory Jeans. Очень она мне нравится. Вот эти завязки классные. Уже показывала ее несколько раз в разных влогах, и, конечно же, она сочетается с разными вещами. Продолжаю с вами делиться косметическими находками. На этот раз это лосьон, тоник для лица от фирмы Береза Сибирика. Это тот же самый производитель, что и Natura Sibirica. Магнит Косметик, он стоит порядка 500 рублей, там 460, где-то так примерно. Но мне он безумно понравился. Я им уже пользуюсь около недели, совсем немножко у меня еще он израсходовался. Но я уже могу сказать свой отзыв и действительно вам его посоветовать. Он предназначен для, написано, проблемной кожи, но я его взяла для своей жирной, склонной к жирности, комбинированной кожи, и он отлично подошел. Иногда, конечно же, бывают какие-то и высыпания тоже у меня могут быть, поэтому я посчитала, что такой тоник я могу купить. Мне он реально понравился. Во-первых, у него
Очень приятный легкий аромат, но это не самое главное. Главное его свойство. Он действительно обладает каким-то супер освежающим эффектом. Я не знаю, как это объяснить, но его безумно приятно наносить на лицо. Для жирной кожи это то, что нужно, особенно летом в жару. Непередаваемое, очень приятное ощущение. Он отлично очищает кожу. Действительно, я заметила, что покраснений каких-то меньше. Насчет сужения пор не могу сказать, это очень такой спорный вопрос. Вообще мало какие средства могут действительно сузить поры, потому что это все-таки, наверное, больше генетическая какая-то особенность. Но этот тоник действительно могу советовать. Для проблемной, жирной, склонной к жирности, комбинированной кожи это просто супер. Внизу здесь еще вот какие-то частички. Перед применением его нужно вот так взболтать. Удобный тюбик здесь тоже. В общем, я довольна на 100%. Советую вам это средство. Пришла мне, кстати, классная посылка. Про это чудо я вам тоже расскажу. Кстати, хотела вам рассказать. Вот видите, у нас тут есть такая полочка на балконе. Муж ее делал сам, своими руками. Кстати, видите, немножечко, возможно, заметно, подоблезла наша краска на балконе. Голубая более-менее себя ведет. А белая, конечно, есть проплешины, потому что муж наносил 2 слоя. Нужно было все-таки больше слоев. Вот. Мы этого не делали, но хорошо, что всегда можно подкрасить. Но сейчас мы не видим в этом необходимости. Я хотела, знаете, вам что рассказать. Видите, вот эта тумбочка, которую сделал мой муж своими руками. Внутри она выглядит таким образом, и там куча хлама. Да, там не очень организовано, но, в общем, понимаете. Эта тумба просто супер, мне она очень нравится. Сейчас я ее использую как, не знаю, такую сидушку. Вечером, видите, я положила тут себе подушку, сажусь прямо сюда, немножечко двигаю цветок. И можно сидеть, пить чай или бокальчик вина и смотреть на ночной город. У нас вид прямо на город, сейчас, конечно, день. Но вечером горят уличные фонари и такой, в принципе, красивый вид на город ночной. Вот, поэтому очень здорово, мне прям нравится. Хотя давно мы уже эту тумбу сделали, но вот только сейчас я стала ее так использовать. Вообще хочу вам рассказать еще про один косметический продукт, на этот раз уже из декоративной косметики, и в этот раз это уже действительно бюджетное средство от белорусской фирмы Luxe Visage. Оставлю ссылку, эти тени есть на ВБ, я их покупала буквально за 200 с чем-то рублей. Это жидкие матовые тени. Я, если честно, когда их заказывала, вообще никаких надежд на них не возлагала, просто хотела попробовать, там были интересные оттенки. Вот, и я осталась настолько довольна, что могу прям советовать на 500%. Во-первых, мне понравилась упаковка, не знаю почему, можете меня поправить, но мне кажется, она выглядит как-то, не то чтобы дорого, но прям дешево она не выглядит. Я взяла оттеночек 102, по-моему, это был серовато-розовый он назывался, возможно, путаю. Внутри он сделан обычным образом, просто, знаете, как блеск для губ, и вот такой спонжик имеет. Я сейчас сделаю сводчи на руке, но на глазах тоже очень классно смотрится. Во-первых, красивый оттенок. И пока он еще в жидком состоянии, нужно растушевать. Растушевывается очень легко, можно как пальцем, так и кисточкой. Растушевывается просто в такую дымку красивую. И посмотрите, какой красивый оттенок получается. Такой, не знаю, тауповый, красивый, натуральный оттенок. Он действительно матовый, держится в течение всего дня, можно наносить без базы. У меня никуда не скатывается, в складочки не забивается. Я вообще в восторге, прям советую на, не знаю, 500%. Как я уже сказала, мне очень понравились эти тени. Обязательно куплю какие-нибудь еще другие оттенки. Сегодня была в местном магазинчике для волос и купила себе новый брашинг для того, чтобы укладывать челку. У меня уже есть вот такой, достаточно крупный. Я взяла поменьше. Для челки он будет идеален. Я люблю именно на керамической основе брашинги. Они не нагреваются, меньше вредят волосам. Вот такой. Диаметр у этого нового брашинга 35 миллиметров. Это идеальный вариант именно для подкручивания челки и укладки челки.
комплекте есть инструкция. В комплект входит отвертка, которая с двух сторон. Я выбрала вот такие большие белые крупные камни. Также на выбор там есть и другие цвета, серые и размер немножко поменьше. Можно выбрать, какой вам больше нравится. Купила вот такие большие длинные спички специально для своего нового камина. И также еще заходила в Fix Price, и мне очень понравился поднос. Вот такой, достаточно красивый. Здесь такая фанерка деревянная. И я взяла вот такого светло-серого цвета. Там мне еще понравился светло-голубой, еще был темно-синий и желтый. Можно выбрать любой, который вам больше подходит под интерьер. Он на 3 ножках. Очень классно, стильно смотрится. Можно для разных целей его использовать. Биокамин абсолютно безопасен, это просто идеальный вариант для городской квартиры, где нет возможности установить настоящий камин. Пламя от него абсолютно настоящее, но при этом нет никакой гари, дыма и копоти. Горит камин от биотоплива. Сейчас пламя уже практически закончилось, горение по времени зависит напрямую от того, насколько много вы нальете биотоплива вот в эту горелку. Данная горелка, она вообще вечная, при правильном уходе с ней ничего никогда не случится. Очень стильно, красиво смотрится, вписывается абсолютно в любой интерьер. Также он достаточно компактный и поэтому найдет свое место абсолютно в любой квартире. Даже в моей однокомнатной, в которой мы сейчас живем, он нашел свое местечко. И очень красиво смотрится, прям меня радует. Камин это вообще здорово, сразу же плюс 100 к уюту. Также дизайн самого камина можно выбрать любой на ваш выбор. Есть черного цвета, под дерево и белое основание, как у меня. Также разный размер и камни тоже есть разного размера. И есть белые, как у меня, или же серого цвета. Можно подобрать тот вариант, который подходит под ваш интерьер наилучшим образом. Стекло здесь достаточно толстая, надежная. Ну и вообще сама конструкция очень хорошо сделана. Эта часть выполнена из дерева. Биотопливо необходимо заказывать отдельно, но на ВБ оно тоже есть. Ссылочку на этот замечательный камин, конечно же, оставлю под видео. Кстати, он будет служить, например, отличным подарком на новоселье для друзей или же близких. А собирается он вообще достаточно легко. Вы, в принципе, могли это видеть во время сборки. Муж собрал его достаточно быстро. В общем, я просто в полном восторге от него. Уже представляю, как классно он будет смотреться в нашей новой квартире, где мы сейчас делаем ремонт, в отдельной гостиной. Ну и также, как я и сказала, действительно в любой квартире он найдет свое почетное место. Он на самом деле достаточно компактный. Кстати, там есть и настольные камины очень маленького размера. Просто так поставить на стол тоже очень мило и здорово. Если же у вас остались какие-то вопросы, то пишите их в комментариях, и я обязательно вам отвечу. Хочу показать вам свою очередную покупку. Новая помадка от L'Oréal. Кстати, не обращайте внимания, пожалуйста, на мой маникюр. В этот раз у меня что-то прям какая-то беда. Трескаются ногти, в общем, как-то плохо вообще в этот раз. Вот, скоро пойду новенький маникюр делать. Ну, давайте вернемся к помаде. Это помада в стике.
от фирмы L'Oreal. У меня она в 102 оттенке. Оттенок называется Карамель Блонд. Я вставлю фотографию, как выглядит сводч этого оттенка. Чуть позже покажу на губах. Это просто потрясающая помада. Я очень вам советую. Во-первых, именно этот оттенок. Он крайне универсальный. Я думаю, подойдет многим девушкам. И он очень красиво и благородно смотрится. Прям действительно такой вкусный, благородный оттенок, который подойдет под разные цветотипы, универсальный достаточно. Такая помада у меня уже есть в другом оттенке, по-моему, 108, он такой более яркий, насыщенный, а этот оттенок классно вообще подойдет на каждый день для каких-то ежедневных макияжей. Просто идеальнейший вариант. Текстура помады мне очень нравится, она матовая, бархатная. Может немножко подчеркивать шелушение, если у вас есть какие-то проблемы. Если никаких проблем нет, то она смотрится красиво на губах. Она не сушит, как-то особенно не стягивает, но она действительно матовая и достаточно стойкая. Я довольна и действительно вам рекомендую вот эту серию помад от L'Oreal. Заходили сейчас в аптеку, снова сделала заказ в аптека.ру, взяла вот такие витамины с цинком от фирмы Solgar. Очень много про них читала различных положительных отзывов, что улучшает состояние кожи, волос и так далее. Их нужно пропивать курсом. Здесь именно в этой упаковке 100 таблеток, хватит в принципе надолго, потому что в день нужно выпивать одну таблетку, и действительно есть положительные изменения. Допустим, у кого прыщи, их становится меньше и так далее. В общем, состояние кожи улучшается. Очень хочу попробовать, обязательно буду их применять, хотя мне всегда очень тяжело со всякими витаминами, я все время забываю их принимать, но вот эти постараюсь. И потом, если вам будет интересно, после курса я сделаю отзыв в одном из своих следующих видео. Пишите в комментариях, буду ждать ваши отзывы, если вы принимали эти витамины, ну или же пишите, если вам будет интересно, а потом узнать мой отзыв. У меня тут случился небольшой забег, так скажем, на Магнит Косметик. Сегодня было 15 число, и в этот день у них 20% скидка на белые ценники. Вот, и поэтому так немножко затарилась. Так что, кому эта рубрика интересна, то welcome. Первое, это, конечно же, салфетки. Вот такие моя цена. Здесь 250 штук. Вот, обычные хорошие белые салфетки. Часто покупаю в Магнит Косметик именно вот эти. Они стоят, вот такое большое количество, стоит 54 рубля, по-моему. Так, ну здесь, я думаю, без комментариев. Дальше это влажные салфетки, просто вот такие обычные. Я их храню на кухне, просто использую для дома. Там, допустим, что-то разлилось, просто так по-быстрому вытереть. С ребенком влажные салфетки всегда нужны, потому что постоянно на что-нибудь то крошит, то разливает и так далее. Тоже тут без комментариев. Дальше вот такие маленькие тоже влажные салфетки, ну просто чтобы брать с собой в сумочку, на прогулку. С ребенком это тоже всегда необходимо. Мусорные пакеты, конечно же, мешочки вернее. Далее уже не первый раз покупаю вот такое крем-мыло я самое в подобной упаковке. Это более выгодно, нежели в специальной упаковки для мыла. Просто переливаю его в дозатор, который у меня стоит. Использую на кухне именно вот этот вариант. Дальше взяла вот такой гель для душа. Честно говоря, он был очень дешевый, за 800 мл он стоил буквально 200 рублей, но мне просто так понравился его аромат, такой очень приятный, сладенький, что решила его взять. И у меня гель для душа, я не знаю, как у вас, но у меня это просто супер расходный материал, я не знаю, то ли я лью очень много, то ли я часто купаюсь, но у меня он заканчивается крайне быстро, часто в неподходящий момент. То же самое касается дезодорантов. Я люблю именно антиперспиранты, то есть, которые пшикают, да, дезодоранты. Мне нравится фирма Rexona. Вот эти были по скидке, всего лишь за 169 рублей. Не знаю, обратили ли вы внимание, но я лично обратила, что дезодоранты сейчас стали стоить гораздо дороже. Вот обычный дезодорант, который стоил раньше 150 рублей, сейчас стоит, рублей 250. А вот эти были вообще со скидкой 169 рублей, как я сказала, поэтому взяла сразу два. И решила попробовать от фирмы Mixit шампунь. Просто меня заинтересовало, что здесь пишут.
Ну, посмотрим. Просто, в принципе, обычно. Часто вы меня спрашивают, девочки, про мой уход за волосами, но у меня самый обычный уход, можно сказать, вот из супермаркета. Зашла, купила. Также уже про запас взяла себе сухой шампунь. Вот эту фирму, честно говоря, беру первый раз. Написано 100% веган. Конечно, в чем я сомневаюсь. Он стоил со скидками 369 рублей, по-моему, если мне не изменяет память. Далее для мужа взяли гель для душа «Свежесть грозы» от Fun Man. Очень приятный, классный аромат. Ну и последнее, это вот такое антибактериальное мыло.